Вообще, правильно сказали, что человека не надо представлять, его все знают, замечательный товарищ, замечательный профессионал своего дела, всегда стоял и работал с людьми, оказывал помощь во всех их делах, во всех проблемах, все его помнят как отзывчивого, хорошего товарища, просто надежного друга, хотелось бы подчеркнуть, что... Его гибель это та роковая, роковая случайность, которая произошла, но он всегда останется в нашей памяти таким, каким мы его знаем. 20 лет он посвятил службе в войсках специального назначения. В этом году исполнилось будет 25 лет, как он принял решение и поступил в военное училище. Закончил и всю свою жизнь посвящал... Служению, служению нашей Родине, служению нашей Украине. Я надеюсь, что все мы будем помнить о Сергея Алексеевича, помнить о его человеческих качествах, помнить о его семье, помнить о его детях. И лишний раз памятный знак, который сегодня открывается, будет напоминать нам о том, что он всегда останется среди нас, всегда будет в нашей памяти.